Еще один прекрасный день нам сегодня подарил Господь. Значит, сегодня у нас 17 марта. Мы находимся уже на втором этаже учебного центра. Братья и сестры, хочу еще один раз сказать слава Богу, потому что мы видим обильное Божье благословение. Как многие из вас знаете, мы эту стройку начали 18 февраля. Завтра будет 2 месяца. Значит, за 2 месяца что мы успели сделать? Мы развалили старый сторидж, мы убрали весь асфальт, убрали весь бетон, сделали фундамент, закончили фрейм сториджа и сейчас уже находимся на втором этаже, как я сказал, учебного центра. Я хочу выразить большую благодарность братьям, которые помогали нам делать фундамент. Большое спасибо братьям Киричукам, Виталику и Эдику. Большое спасибо Паше Шпаку и его сыну Паше. Также хочу сказать большую благодарность Александру Денисюк, который сделал нам весь пламинг. Мы искали, кто бы мог нам сделать это очень быстро. Он отозвался, привез свою бригаду и очень быстро сделали, очень качественно. Также хочу сказать спасибо большое Паше Куркову, который нам одну субботу пожертвовал кофе-шап. Когда он сказал, что будет кофе бесплатно, было волонтеров человек 25, а сегодня вы видите, есть человек 10, да? Так что, братья, кто хочет даже в этом помочь и немножко поддержать дух волонтеров, это очень хороший пример. Значит, как видите, мы уже на втором этаже. Значит, на следующий вторник, это через неделю, мы уже планируем ставить трассы. Друзья, обращаюсь к некоторым, которые думают, вот я пойду что-то помогу, да? Значит, это время очень быстро пройдет. Видите, сторидж готов, через 2 недели уже и будет готов фрейм для школы. Так что не упустите свой шанс. Кто хочет послужить в строительстве этого проекта, в строительстве нашей церкви, то добро пожаловать. Приходите, для всех работы всегда будет. Еще раз большое спасибо сестрам, поварам, которые готовят, кормят нас здесь каждый день. Также спасибо за все финансовые пожертвования. Всем Божьих благословений.